дизайн-студия Пентаграм. Мы находимся на нашем объекте почти завершенном. Хочу его показать вам. Это двухкомнатная квартира. Наш проект, наши руки. В общем, почти она уже сделана. Уже сделали монтаж кухни, стол обеденный, лестница наша осталась. Еще осталось повешать бра. Тут у нас в этой зоне бойлер. Тут техзона фильтра. Там еще гребенка стоит. В общем, вам интересно все равно. Тут встроенная духовка, микроволновка, холодильник. Открывать его не будем. Очень красивая фурнитура. АББ серия Зенит. У нас еще тут сделана, получается, плитка в кухонной зоне. Пол с подогревом, а тут переход на паркетную доску. По квартире поклеены такие молдинги. Мы потом наложим фотки из визуализации, вы посмотрите. Это в будущем гостиная. Тут еще нужно сделать монтаж панели, диван, телевизор, рабочая зона. Будет еще зонировано, вы видите, по цвету у нас белый цвет, коричневый переходит на потолок. Еще давай покажем тут вот эту зону. Тут у нас монтированный шкаф, двери еще нам придут. Мы сделали внутренние элементы, шухлядки. В общем, все круто. Двери скрытого монтажа. Это спальная комната. Тут такой мишка прикольный. Брашки. Тут тоже есть шкаф монтированный. Двери будут с алюминия, со стекла. Проходим в санузел. В санузле мы сделали душевую кабину, поставили трап, поставили скрытый сместитель скрытый, Ханзлоя. Ой, сори, Гроя. Ханзлоя. В общем, вот такой умывальничек, унитаз. Тут еще зона есть с стиральной машинкой и сушилкой. Так все стильно. Подсветочка. Зеркало тоже с подсветкой. Либерто. В общем, все красиво. В общем, ребята, обращайтесь к нам, и мы сделаем такую красоту и вам. Все, всем спасибо. Вам спасибо. Мне? Да, тебе. Все.